извиняюсь. А в чем, собственно, дело? Эскалаторщик какой-то здесь вложил, блядь. Что-то все встали сейчас. Ваник расскажет. Чё там? Блин, пиздец. И чё, никто подняться не может? 惠娘，我是惠娘。 Я сейчас похуяли. Вот. Сейчас тоже кочегарю пиздец прям до усрачки. Не, за элитную. А? Блин, ну. Я вы попробую сейчас. Пройду, я там сверху стану. Если что, я прилечу тебе, кстати. Ну, а у меня нахуй она не пойдет там. Ты прям Так у меня тоже не пойдет. нагоняй здесь. Я сейчас это, будьте на рации. Сейчас. Еще нам, еще будет подъем. Еще подъемы будет. У меня тоже. Я здесь поеду, блядь, буксирую. Ну это полный. Ну это полный. Ну это полный. Но это полный пипец. Но это полный пипец. Но это полный. Но это полный. Ну чё, пожалуй, рискнем, блин. А чтобы вы не слышали, как я буду ругаться, я включу вам музыку. Это было круто. Пятиметровку уже вчера. Снег растаял, глина мокрая. Пойду дядю сфотографирую. Будь здоров. На этом месте я чуть тоже не засел. Ребята сейчас оденут цепь и дальше поедут. Сейчас дядю спустим вниз опять. Одели цепи ему. Остальные стоят, ждут. Смотрят погоды. Далеко очень. Все тает. Температура где-то около, наверное, 10 градусов точно тепла есть. Потому что спокойно можно ходить в футболке. Попытка номер 2 у дяди. Слышно, как цепи шумят.
не получилось. Туди я вов качель. И все по новой. Дороги в Якутии есть, они в таком неплохом состоянии. То, что было вчера, и сейчас очень большая разница. Надо спускаться вот туда вниз. Короче, кое-как мы добрались до этого Якутска. Сейчас бы... Прямо, Серега, там не ошибешься, там, блядь, вот тут такая же вывеска, вот стоит знак. Вадик комментирует. Мы ищем переправу, по которой будем переправляться на тот берег, в сам Иркутск, Якутск. Спускаемся к переправе. Все, приехали, у меня воздух вышел. Смотри, что встанет едет.